Евгений, добрый день. Здравствуйте. Что на сегодня по ценам на мясо? Ну, вот, свечка домашняя, свеженькая, все. Сало было 240 толстенькое, и осталось 200, Средний, чуть выше средненького. Почеревочек, вот, есть 230, 240, но 220 можно, вот кусочек остался. Задняя часть у нас сеть дочек, костречек у нас 270, шеечка 370 ну, если целенькие, 350. можно. Лопаточек. Лопаточек 270. Свеженький, свежий. Лопаточки нема, 240 лопаточка. Лопаточка 240, но ее нема, к счастью, забрали. Биточек 320, свеженький тоже. Челогачек 270 можно, если пару кусочков, то можно 250, ну вот так. И домашние, свеженькие. Коляшечка у нас 130-120 можно. И перышки наборщик 150-140. Сало потоньше есть 150. Есть еще тоньше. Вот потоньше есть по 30 гривен, есть по 60 а 70, а гривен. 200, 200 гривен. 200, 200, 200, да? Буду потоньше 240-230. Ну, осталось чуть-чуть. Вот такие цены. Да, спасибо. Приходите к Евгению. на нам тоже филички 370-350. А по каким дням вы работаете? Вторник всегда четверг субботу. Ну и в пятницу. Бывает. Если мясо заказывать, то в пятницу тоже прикольно. Поэтому заходите. Спасибо. Спасибо. вам тоже. Хорошего дня вам.